Давай, Сань. За встречу нашу чай выпьем с тобой. Давай, чуть-чуть. Хорошая заварка, сам делаю. Чаинка? Не холодный, нет? Вкусно? А давай еще. Давай, Сань, не стесняйся. Ты знаешь, Саш, я вот специально сам травы собираю. И вот делаю такую заварочку фирменную. Вкусно тебе? А давай еще. Давай еще, Саня, да? Он ты какой-то крепкий. Давай чуть разбавлю кипяточком, да, Саша? Давай, пейся. Сказать, что ты урод, это не сказать вообще ничего. Да ты что, Саша? Да. Ты просто окончательно деградировавшая личность. Да ну ты что, Саша? Ты превратился в омерзительного типа. Ты же уже не просто жмот, понимаешь? Ну, ты же жмот в кубе, ты просто жмот-трест. Ты козел и подонок, понимаешь, и сволочь. Ну, самое настоящее. Я... Что ты меня позвал чай пить? Что ты мне чай позвал пить? Заходи, выпьем, Саня, заходи. Что ты мне чай? Ну что ты мне это чай наливаешь? А что к тебе пришел? Чай пить? Ну нахрена мне вообще твой чай нужен? Нахрена он мне нужен? Возьми его и подавись своим чаем. На он, подавись своим чаем. Ну что ты, Саня, а? Ну что ты, Санек? Ну ты посмотри, как тебя вот после чашки чая повело. Какую-то сейчас истерику устроил. А если я бы тебе водки налил?